Вообще не те люди у нас сидят. Зовите народ. Блин, давай перекинемся с какой-нибудь КВ или выйдите левый. Подождите. Бесик, что ты хочешь сказать? Давай КВ-3. В топ, кто хочет? Я хочу. Ну вот на взрывы сейчас чуть попозже я иду, короче, жесть. Со знаками. Кому по кайфу? Ну пойдем. Может, для начала поиграем КВ? Пойдем в сотку хотя бы. Потом будете ПВЕ. Ребята, это жесткие типы, нахуй, ёпта, мы с которыми играем. Что говоришь? От 25 лет и старче. Мы с ними, помню, как-то играли, когда еще Чига играл, Малик. В Зуле их так они плакали, как будто там реально от 15 и младше, понял? Раунд начался. Не, ну мы с ними как-то еще в небесах. Я был, блин, ну, не знаю, как-то нахуй вынесли нас они жестко. Мясник, ты что, на ВРК стал? Ну да. А как вы так быстро запустились? Сколько у него хп? Не понял, что... Илья. О, Леонард. Черт, как больно! Короче, здесь по центру мест сейчас резать будет. Быстрее! Быстрее, Илья! Илья! Коды запуска взяты. КВ-2 зайдите. Зачем? Коды Ай, запуска падла. потеряны. Вон он сидел. Коды АФК, запуска один АФК, взяты. один АФК. Один АФК, зарежьте его, Сэба, зарежьте его, зарежьте. Команда противника Хорош. уничтожена. Раунд за нами. Пиздец, я самый хитрый из Добудьте армян, да? коды запуска и верните их на нашу А, базу. убил того, кто что. Давай опять так Раунд же, пацаны. начался. Гоу, Давай мне гоу, там гоу. центр, 3, остальные погнали по левой, по левой. Кидаю гранату! Как? Где они есть? Да как? Каю, наш респа. Верните коды запуска на базу. Вот я в натуре на Коды базе. запуска сука, нет, потеряны. откуда Коды взялся? запуска Здесь вот он еще возвращены на один. базу. Здесь респа, наш респа. Быстрее, быстрее, П0. быстрее, Коды резай запуска пока. взяты. Резай, да. Все равно Наш надо. респа. Шальной, беги наш респа. ХП 0, ХП Команда 0. противника разбита. Так, середину подкиньте, ребят. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Меня в середину подкиньте. Раунд начался. Граната! Ай-яй-яй, хп нету. Да сука. На мостах есть двое, медик, штурм. Сука, загренил меня, убежал он, братан, на 10. Верните коды запуска на базу. Что жизни дай? В середине, ребят, середина. Кишки. Коды запуска. Верните коды запуска на базу. Шальной. Меня один раз пукнуть и все. И я слягу. Мы выиграли Ай, раунд. ты меня Все спас. враги уничтожены. Ты меня спас. Кто? Заполучите коды запуска и верните их на нашу базу. Не. Вроде нет, все мирок Раунд ставили. начался. Поберегись! Лови! Штурмовик здесь уже за подарками. Ай, ё-моё. По правой штурмомет, короче. Блять, сука. Обходим, он будет.
ваншотил штурма, он резнул медик. Там, где нас убили, Алена, там, где... Джо, штурм зашел, Джо. Вот он Сзади, сзади. сзади, слева где-то, вот он. Всё, Еще всё, мед. Добил, добил, все, Рядом. Алена. Алена тебя спас, Алена. Джо, где-то мед здесь был. Вон он, вон, смотри, нет, то инш. Вот он на центре, на кодах мед, короче. Нубчик, смотри на кодах, вон. Вот он. Бля, вынес он себя. Алена, выносите его. У него хп 0, хп 0, хп 0, хп 0. Дунишь он идет, дунишь. Коды запуска возвращены на базу. Алена. Братан, сейчас резать будет по центру. Давай быстрее, Джо. Ну где коды? Вот там мед. Там мед, смотри. Мы Оля, у него проиграли. хп 0. Враг уничтожил всех наших бойцов. Алена, что с тобой? Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Да и так, КВ. Раунд начался. Блядь, она дергается, короче, потом как зарядка появляется, и все нормально. Илья, подкинь, Илья. Ну, Джо на моем трупе, пошел, развернись. Лепи сзади, жестко Блядь, загоняй. откуда он этот мед берется, блядь? Вот он мед к вам сзади. Сказал, что он, блядь. Ебать, он, блядь, лагерный, как откуда не Стой, возьмись. подожди, перед тобой сейчас мед выйдет. Вот он, Денис. Где он, блин, я потерялся из-за этого дыма. Ебать, он разносит этот мед. Тебе надо Ну-ка, кого-то резать. Джо, где сзади, Джо, надо было меня резать, Если кого-нибудь. Джо, успеешь меня резать, Джо? Инженер сейчас будет на центре возле кодов. 50 секунд, Джо. 50 секунд, Джо. Еще инж в церкви, в церкви. 15 секунд. Резай кого-нибудь. Не. наверное. В окошке, короче. Вон, Джо. Вон, пошел в обход. В обходе, вон. Бля, не достает, а? Смотри, он тебя ждать будет сейчас, братан. Сейчас нарвет. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Сохраните коды Хрен запуска. его знает, это, блядь, там что-то надо сделать, блядь, не... Раунд начался. Давай в центр, Илья. Слушай, подожди. Давай. Жди. Ай, по левой. Турм есть там, Леха. Турма там, шишка хп. Леса, можно. А, нет, палит. Да сука, блядь, и мед здесь. Ни хрена прикольно у тебя, слышь. Давайте. Сука, не успел. Беспощадный, вернись рейс. Вот, Да в меня обходе, вот рез. в обходе по левой рисуется. Ебать. Отрезались. Рейсни еще кого-то, Джо, успеешь там? Кто там был? Успеешь, ресай. Верните Липки, коды на тебя запуска идет. на базу. Коды по левой ушли. Коды уже пошли, да. Ты прям не кисло, наверное. Коды по левой. Коды потерь. По левой. Верните коды запуска на базу. Подожди, я тебя вижу. Коды потеряны. Ома, тут еще мед. Да задолбали, глянь, они прям... Еще один там где-то. Сколько их есть, слушай? Нубчик, быстрее туда. Там в штурме и инж. Бля, и коды не вернули. Да чё ты? Мы Да, проиграли. как ты не Враг попал-то? отбил нашу команду. да я сколько всего садил, ни хрена не пробивает. Защитите коды запуска любой ценой. Да, Раунд перезарядка у меня была. начался. Блин. Понятно. Леха, не подкинешь? Граната! Да у нас вчера так было, ебать, прикинь, все, Че, там есть кто? Да, там был. короче, блядь, приятно. Ай, блин, да что такое? Леха, давай, добивай, там еще есть. Там еще... Да ну! Короче, они по левой идут. Резать будет сейчас. Леха, Я не давай. Алена, внизу, Алена. Что Леха рисает?
Илья, резко. Блядь, бежите сюда, блядь. Да я вам кричу Где? по левой, меня слышно вообще? Да, да, слышно. А? Да какого хера вы, блядь, не слышите нихуя? Говорю, по левой они. Вот здесь, Дункан. Еще. Не знаю. Ни хрена их тут толпа мне закрутила. Так мы вот поэтому и говорим вам, блин, Да бегите, а вы... блядь, тупите. играет. Да Денис по телефону трендит, поэтому, блядь, проебан. Пизды Денису! Скажи, говорит, СССР, что там где-то кто, а где там, я не понял. Что еще, Алена, смотри, там еще есть. Да, Он давай, бежит. давай. Двое. Илья, давай, Илья. А, Илья, красава. Меда Меда. два еще рисуют. Ага. Вон они, да, давай. Сейчас вот это. Давай. Два меда там. Рисает. Гранату кинь, они резнулись, блин. Да давай, блин, да чё? Мы проиграли. Блин. Противник У них вот уничтожил этот нашу безумный команду. Макс, короче, ебать по нему урон вообще Защитники коды не видно. запуска Я не будут тебе- ценой. Что не идет? Раунд начался. Центр кто? Зайдите кто-нибудь, а то я зашел тогда и сидим там мы, блядь. Граната пошла! Да как, блин, как? Я Макса этого снес, они опять по левой идут, все на левую. Дункан, лежа, ложись ресай. Или Джо, кто там, Джо? Лежа, ресай. А, его Прикрывай, опять Денис. подняли. Поберегись! А, еще раз. Да я сейчас не могу, блядь. Да блин, кишки, Ушел кто там? Быстрее. налево. СССР, Алена, я сказал, резко. ушел налево. Быстрее. Да сколько можно? Тихо, СССР. Палец. Ладно, меда, по крайней мере, снес. Ну, там еще один медик, еще есть. Заходите. Один Серединка. Да ёпта, сколько можно? К вам пошел. К вам, да, теперь их двое. К вам пошел. Еще. Команда Средства. противника уничтожена. Раунд за нами. Четыре раза минусанули. Блин, они вот так искры только летят. Раунд Ну начался. так-то, да. Сейчас по правой пойду. Да опять по левой. По левой идут Блядь, они. только на кодах кто-нибудь один хотя бы будьте. Дань, как он через дым, блядь, стреляет? Я Да он вообще не могу через понять. дым. Вот Он с дым левой лежит. стороны. Да он с левой стороны был, блин. Я стоял сквозь дым, он меня напротив дыма снял. Рупашники они. Оба, снял я штурма какого-то, не знаю, ребят. Меня ранили! Нужна аптечка! Проклятие! Меня задело! Бля, место. Да надоели они. Надоели. С респы они играют. С респы. С респы. Стреляют. Быстрее! Мне нужен Все, врач! красавчики. И теперь кто-то резайте. Денис, надо атаковать. Они там резнули, что-то Стреляй. слева где-то. Еще в доме, Джо. Все, ражьте их. Хорош. Там еще там крыша. Догоняйте, не давайте Не- им опомниться, блядь. Вот тут. Не. Ну, зря убежал. Коды Там запуска минка была. взяты. А ты пробежал, блин, что Коды прям сзади запуска стоял. возвращены на базу. Илья, я тебя спас, Штурм Илья. крысит. Ребят, штурм где-то Коды запуска Твой взяты. крысит. Все враги убиты. Нормально Раунд нам выигран. сыграли. Меды рулят, ёптать. Пошел я кофе Да когда сделаю. по-другому-то было, ёпта. Что этот Илья напрягает вообще? Можно еще раз с этими сыграть. Это не напрягает. Алло, ты тут? Вот учитесь, как играют профессиональные инженеры типа меня. Только убийство взрывами и в ближнем бою. Сейчас у меня такая же херня будет, смотри. А чё у тебя один только взрыв и все? Это